Господи, просто нет слов. А я про что? Здесь просто вся моя жизнь описана. Книгу можно было бы назвать «Стань хозяйкой своего ветра, Рэйчел». Тогда бы они не продали миллион экземпляров, но тебе было бы приятно. Привет. Привет. Милая, нам в кино пора. Нет. Нет? Нет. Почему мы постоянно все должны делать по твоему расписанию? Это не мое расписание, а расписание сеансов. Чтобы люди знали, когда начало. А дело не в кино. Дело в том, что ты крадешь мой ветер. Молодчина! Я бы так не смогла, а ты? Прости, что я краду? Твой ветер? Да-да, ветер. Хочешь отношения развивать, а на мои ветры тебе плевать. Ну, если тебе приспичило, я ничего не имею против. Да нет. Просто сейчас мне нужно побыть одной. Извини. Да, вы правы. Я не обязана извиняться. Извините. Черт.